Рухаючись під уклін, поїзд за 20 секунд пройшов 340 метрів і розвинув швидкість 19 метрів за секунду. З яким прискоренням йшов поїзд і яку він мав швидкість на початку руху. Здесь некоторые данные входные. Расстояние S равно 340 метров. Время, которое он прошел, T равно 20 секунд. И конечная скорость, которую он получил, это получилось 19 метров в секунду. Задача спрашивается, какую скорость он имел в начале, V нулевой знак вопроса, и какое было ускорение. Начнем с того, что с нашей стандартной формулы S равно V нулевое T плюс AT квадрат делить на. Нужно определить A, нужно определить V нулевой. A равно вот этому значению V конечное минус V нулевой разделить на T. Можем подставить его вместо вот этого значения сюда. Итак, у нас S будет равно V нулевое T плюс вместо A подставляем значение V конечное минус V нулевой, двойку. Сюда можно внести на 2t и умножено на t квадрат. Сразу что можно сделать? Сократить на 1t. Вот здесь. Давайте будем избавляться от знаменателя. Итого домножим все эти члены на 2. Получается 2s равно v нулевое t на двойку умножим плюс v конечное минус v нулевой умножить t. Открываем скобки. 2s равно 2 на v нулевое t плюс v конечное t минус v нулевое t. Здесь 2 v нулевое, тут 1 v нулевое. Значит, останется 1 v нулевое. И 2s равно v нулевое t плюс v конечное t. Ну, теперь мы можем найти v нулевое отсюда. Переносим v конечное в эту сторону. Получаем 2s минус v конечное t равно v нулевое t. Теперь что остается? Только поделить вот это на t. Мы получим v нулевое. v нулевое будет равно 2s минус v конечное t разделить на t. Все здесь данные есть, поэтому мы можем сразу подставить сюда эти числа из условия. Преобразовывать надо секунды, метры, все в одной системе. Итак, v нулевое равно. Подставляем 2s. 2 умножить на 340 будет 680 метров. Отнять v конечное 19 метров за секунду умножится на 20 секунд. И делим на 20 секунд. Здесь секунды сократились. Сверху в числителе остались только метры. Получается 680 минус 380 метров. И это метров делить на 20 секунд. Равно 300 метров делим на 20 секунд. Получаем 15 метров в секунду. Так вы нулевой нашли. Ну, а будет равно вот с этой формулы. Легко находим, чему равно А. V конечное равно 19 метров в секунду. Минус 15 метров в секунду. Делить на 20 секунд. Итого получаем 4 метра в секунду. Делить на 20 секунд. Секунды спускаются вниз. Получается здесь 0,2 метра за секунду в квадрате. V нулевое равно 15 метров в секунду. Ускорение, с которым поезд двигался под около 0,2 метра за секунду в квадрате.